Да, у него в различных ситуациях в какой-то рандомный момент свистит фляга. Что это такое? Немцы! Он не контролирует просто себя и страшно тупит. Есть несколько мини-историй. Я вас должен погрузить немного в его образ, в его вот эти свисты фляг. Так. Но я давайте просто буду говорить... Топ-10 свистов, фляг Тамбе. 10 место. Топ-7! Облейте меня маслом. 9 место. Я согласна, LJ, 8 место.